Что бы я пожелал, как своему другу, брату, Владимиру Александровичу Зеленскому, если ты залез на такую должность, и ты шел с такими озунгами, да, э -э, ну, штыня у тех любых друзей, начиная от сцены, заканчивая вот этими мультфильмами про сказочную Русь, высмеивал там балду номер 7 Зеленского, ой, Зеленского, а Шевченко, а сейчас он у тебя глава Федерации футбола. Высмеивал Юлию Владимировну Тимошенко, газовую принцессу. А сейчас она у тебя соратник по коалиции. у меня сегодня будет на заставке Юлия Владимировна, я ей тоже чуть расскажу из личного опыта. Я ее просто видел сейчас с 90-х. Так сложила жизнь, случайно. И она написала, что они вот этот срубили закон по набу. И она написала, что мы занимаемся деколонизацией Украины. И теперь, ну, когда ты пришел к власти, то, ну вы, президента нельзя тыкать, то э, всех своих друзей, синагоги, хотя он говорят, что он атеист, э, просто отгони и все. Да, просто отгони. А при ваш эфир читаешь международ, международную прессу, экономист, экономист, телеграф, что он э, зашел во все нефтегаз Украины, Энергоатом. И ФС, ВПК на него многое замкнули. Я кричу про мины из РПК. Может, они в этой квартире все-таки про мины из РПК что-то обсуждали. И, в общем, он, и он его поставил везде. Или он сам зашел, а Зеленский об этом не знал. Да. И, получается, спасали этого Миндича. Да. Готовы были возвратиться во времена диктатуры Януковича и Кучмы и спасти рядового не рая а Аминдича. Рядовой рай, он же там на костылях бегал, да, в воин. А у нас Миндич это представитель кошерной синагоги Днепра. Ну, Днепр порожняк не гонит, да. У нас самые лучшие евреи на белом свете. Обдерут тебя как липку. И ну, ты даже не почувствуешь ни боли, ничего. Тебе не больно будет. Ты просто будешь нищий. Ну, он эвакуирован, слава богу. Я так понимаю, сейчас еще пока вот этот будет закон принимать, там вот эти все какие-то... Набу будет приходить в себя. Пойдут на детектор лжи. Передадут списки в СБУ, чтобы СБУ узнала, кто их не тайные агенты. Может, она буш работает и по СБУ. Они а что же государственные чиновники. Ну, закон бредовый. Ну, бредовый. Ну, пусть принимают все, что, что хотят то я так понимаю, как вот это ж по приватбанку тогда эвакуировали даже начальников управления за рубеж. Так они... И говорят, что Геннадий Борисович, это мой земель, лучший представитель города Каменского, Боголюба, он тоже в этой теме был плотно. Его эвакуировали раньше. Я так понимаю, что они сейчас по нормальным бумажкам выезжают. И это ж не Степы, это Степ, то есть я забыл, что, ну, через Буданова все негодяи могут спокойно нормально выехать. То есть мы Буданова считаем самым честным порядочным человеком, но у него есть сюда пропускал, который можно описать свою фамилию, да. Ну и они сейчас все выезжают, все выезжают, чтобы сразу продолжить тему по Юлии Владимировне. <coughs> помним, ну, как я ее увидел. Я начал работать в 1993 году в совместном предприятии Unimetal, Uniprot Steel. Это была сербская компания, через которую руководство предприятия Днепровский металлургический комбинат, который считается третьим в Европе по размерам, они начали продавать всю свою продукцию, все переделы. От второго, ну, чугунину, до четвертого, до сорта высокого качества, листа. И... Ну и я всегда там как бы под руководством был, видел их. И в период правления генеральный директор тогда был Подберезный Николай Петрович, по-моему. Приехала женщина на девятке машине. Она не за рулем была, она справа сидела. Вот она эти девятки, ВАЗ-2109. И в кожаной куртке такой армянской, как будто на базаре на Озерке продавали. А за рулем был Агафонов, это директор племенного хозяйства, науковых, бычков разводили. И она вышла и спросила, как пройти до Подберезного. Ну, она пошла до Подберезного, потом произошел скандал, их потом я слышал, может, это сплетни. Я сразу уточняю, что это могут быть сплетни. Он выпил валидол, она орала, что если ты не подпишешь по такой-то цене с нами контракт по газу, то тебе капзда И тыкала ему телефон в ухо мобильный. Ну, знаете, мобильные были, знаете, вот такие, ну, что <coughs> с руку. И ты с ним разговаривал по телефону, ему угрожал Павел Иванович Лазаренко. Он тогда стал губернатором Днепропетровской области. Это потом он станет премьер-министром. Ну и в общем, кто там не соглашался, то участь у них была не очень. <coughs> Некоторым кто-то ноги ломал на улице. Кто-то получал пулю в лоб. Это, наверное, не с ними было связано. Но говорят, что к этому подключали активно криминального авторитета Матроса. Вышел, был такой, мурчал у нас в Днепре. Бывший футболист. И, Ну, либо милиция. Полиция, понятно, что милиция на него работала, так как он был губернатором. У него была кличка Паша Удав. Он сам с Старичанского района. Ну и потом же, уже через год я ее увидел, она уже приехала на джипах, то приехала на девятке одной, а то приехала картет джипов с автоматами вот этими АКСУ. Агафонов этот начал часто ездить к нам. И она уже ходила, ногой двери открывала к директору предприятия. Если были задержки платежей по газу. А потом на третий год она уже перестала ездить. Я у них спрашивал, а кто это? Это лучше не спрашивай, не связывайся, або застрелят. Ну, ее в баню это, ну. Потом застрелили Щербаня. у них у них получилось, у нее создалась корпорация ЕСУ. Там начали работать все знаменитые патриоты Украины, Турчинов, потом этот Филатов Борис Альбертович, наш мэр города. И пошел поехал. Потом Паша стал первым э, премьером, начал на пьянках говорить, что давайте голосовать за меня, мы сейчас э, Кучму снимем. Кучму и Кучме это донесли, и Пашу начали загонять за край географии. А Кучма был тогда в хороших отношениях с Клинтоном, он только сдал ядерное оружие. И он мог у США просить все что угодно. США хлопнули Пашу э, в угоду э, Кучме. А потом Кучма... Потом поменялась власть, пришел Буш младший, и отношения США рухнули. Он попал в немилость. милость. И начался судебный процесс, по которому Лазаренко, я не помню, сколько он там, 12 получил, еще 15. И там же прилагались эти. А, Юлия Владимировна начала работать через три крупных Кипский офшор, и Науру и еще какой то Но это что я читал, материалы дело то, что в интернете гуляют. И там показывают, что она за год, например, могла заплатить, ну, ее компании связанные с ней. Может, это неправда, ее же вызывали на, типа, на дачу показаний, она туда не ездила. Тогда 127 миллионов долларов, да. Ну, она, ее фирмы Паша перечислили на кодированные счета. Паша это подтвердил, да. И э, только за один год 127. И моя мама всю жизнь удивля, ну, удивлялась, как это она ну, так хорошо живет, у нее что-то эта дача в конче она ее арендует у кого-то. Она все у кого-то что-то арендует. Если сумку надо купить, <coughs> гермес, то она сама говорила, наша вся семья сбрасывается по 5 копеек, чтобы мне подарить сумку на день рождения. Вот этих на майбахах она ездит, арендованных, и ну, с, с охраной же, как положено. Ее 30 лет избирает Верховную Раду, ну чуть посудела, когда подписала эти договора с Путиным, и довольно-таки веселые. И что еще? А, ну и мама удивлялась, как это у нее, она декларирует, идет на выборы, у них декорирует что у нее 350 тысяч гривен доход, за год, по-моему. И мама, и так у меня тоже такая примерно доход. Ну, а как это? Я, она ее фанатка. Она говорит, Юлечка, это наша девочка, все. Я мама говорю, тебе только твой уровень, твой интеллект, мамы. Смотри только индийские фильмы, сериалы и турецкие. Вот я когда прохожу мимо ее телевизора, она смотрит 577 серию, там Фатима говорит, и я что-то ей хочу сказать, она, тих, тих, тих", Фатима говорит, дай пусть она что-то скажет. Ведь это же Юлия Владимировна, она рассчитана под маму мою, которая смотрит сериал про Фатиму. <coughs> да. И, и потом же <coughs> перед второй фазой у нее получил, появился новый зять, первый зять был вот этот англичанин, он перед дозировкой наркотиков умер. А, а второй зять и какой-то еврей <coughs> с Одессы, и он, ну она его эвакуировала за несколько дней до второй фазы, потому что ей, видно, с Москвы позвонили, что эвакуироваться. А вот сейчас тебя был банк из трех филиалов, ну в Днепре, центральный филиал. И все деньги Медведчу хранил в этом банке. Ну, как пишет пресса, может, они врут. Это, как всегда, опять врут. И, ну, ее называли газовой принцессой, офшорной принцессой. В 90-х еще, когда ну, мне когда показали первый раз 20 долларов, я в руки взял, да они да это твои. Я там встречал делегацию, и мне немцы отблагодарили, говорят, за то, что ты бегал, тут шестерил нам на тебе 20 долларов. Вот как Ермак с Келлогом прощался на вокзале, меня обнял немец и положил мне в карман 20 долларов. Я прибежал домой, показал их семье, и мы все, знаете, кто гаишник нашей Раши, я говорю, что делать, это взятка, че не взятка. Это нет, это чай вы, это тебя отблагодарили. Я на эти 20 долларов жил 3 недели как шейх. Знаете, как то узбеки, которые в ЖКО работают в Подмосковье, они приезжают потом в Узбекистан, они там как миллиардеры, деньгами сорял. Вот это я такой был, Джамшут <coughs> и Равшан. И... А у Юлии Владимировны уже в 90-х тогда были обороты э, по 10 миллиардов долларов. У нее была там Интергаз корпорация в этом... В России. Ну там очень все весело было. И когда Пашу начали рубать, и она попала под раздачу, и ИСУ хлопнули. В один день Кравосисися, он же Николай Азаров, он заблокировал все счета, и ИСУ рухнула. Вот так эта женщина живет эту замечательную жизнь. Потом посмотрели, мы пленку ее записали, как надо было кому-то суде дать взятку. Она говорит, ну вызвала там чудака, чудак был под садной уткой, Менту. И она говорит, ну, занеси ему соточку, ну, 100 тысяч долларов. Все это слышали, все мы это видели про нее. И у ну, этой женщины хватает совести, а там на правах рекламы постер в Ютубе крутится. Мы знищуем колониальность в Украине. Ну, то есть она вот это обрезала хвосты на бу, что колониальность там. Все понимаем, все знаем. Просто средний уровень Образование населения, он очень низкий, поэтому здесь за этих юль будут голосовать постоянно, 24 на 7. У нас в стране пороблено. У нас в 17 году, 1917, как вырезали окончательно западноукраинскую элиту и центральную украинскую элиту. Они все во фраках ходили, в жабо, там, ну такие были дядьки с усами, <связать> всякие коцубинские. Э и Петрушевские, <связать> <связать>, и после этого все, кобзда. Остались пролетарии, которые смотрят сериалы про Мустафу на Не, не Мустафу, а Фатиму. И, и, и Трендец. Поэтому Юлия Владимира не открывает свой рот, что она борется с колониальной зависимостью, когда она была королева острова Науру, в котором был один банк, и мега такой либерально заканчивается под офшоры. И все деньги были, это был остров птичьего помета Науру. И про нее все писали. Газовая принцесса мира. Ну, она же такая, она же, ну, это, не знаю, в ней умер, ну, смесь армян и евреев, это, ну, она с Перещепина у нас там, да. Все пропало, все пропало. Надо ехать на Донбасс, она одевает футболку шахтера Донецкого. идет, когда, когда сделали вот этот батальон «Восток», который напал на нас в аэропорту, Донецка в мае, в травне 2004. Она же поехала в Донецк, ходила с ними, обнималась, с этим батальоном Востока. Они в Балаклавах стояли. Приехала дончанам, выступала на их областном телевидении, говорила, русский язык, не дай бог тронут. Не дай бог тронут язык Пушкина. Не дай бог тронут. Приехала в Киев, совсем другое трусит. Надо косу заплести, как вот этот, у меня бабка, бабка хлеб варила в печи, там, ой, пекла. И косупи вечно делала, косынку. Будет косынка. Все, что надо. У нее 27 масок лицедея. Да. <кười> это наша, это я не знаю, это, это, это величайшая женщина. Раксавана тихо курит. Роксолана тоже была конченая, мы все гордимся. Она перебила весь гарем султана, отравила всех детей, которые могли претендовать на трон. Оставила только своего. Она конченая вообще была, нафиг. Но эта женщина намного... Но она по-своему по-своему уникальна. Это изумруд Украины. Да. Ее надо беречь. Эту некоррупционную королеву. Ну да. Кстати, Я, рекомендовал бы Владимиру Александровичу поменять все окружение свое. Владимир Александрович, меняйте. Они вас, до, они вас до могилы, до международного розыска доведут. Вот Лещенко, как мне рассказывали анекдот про Лещенко, ну это что с Наемом они вдвоем ходили, что их Коломойский на кофе приглашал. Вот вся принципиальность Лещенко. Сережа, на тебе десятку, приходи ко мне на работу, прекрати орать НАБУ. Он же тащил НАБУ, Лещенко. А он НАБУ по надусе. Сережа, 20. Вы за кого меня считаете? Только НАБУ. Борьба с коррупционерами. Сережа 30. Э -э, Набупа на дусе, но ну, не уверена. Сережа 50. Чего? Долларов в месяц. Набу это преступники, это колонизаторы Украины. Я перехожу к вам на работу. А куда? Ну для начала в украинскую железную дорогу. Так я там ничего не понимаю. Не надо ничего понимать. 100. 100 в месяц, иди в лохи, рассказывай бред. Вот это же такое, все-таки сейчас у Зеленского советники. До этого еще был Арестович советником. И Подоляк, который депортирован был из Беларуси. Ну, так пишет пресса, я не знаю, уже это неправда, что ну, брат полковник ФСБ Российской Федерации уже умер. <coughs> Медали за захват Украины, родной. А он был депортирован, его депортировал Лукашенко за то, что Подоляк был обвинен в работе на ФСБ в Беларуси да, и на партию ЛДПР. Его депортировали в Украину, и он тут опять возле Левочкина появился. Ну, это аж владельцы российских сил в Украине. И сейчас он советник Владимира Александровича. Владимир Александрович, избавляйтесь от них, пока не... уже поздно. То есть вам уже на выборы новые идти нельзя, у вас рейтинга нет. Ни у вас, ни у ваших слух народа.